Здорово. Ну чё ж, всем здорово. Меня зовут Услан, и я начинающий видеоблогер. Услан? Для тех, кто хочет пройти виртуальное обучение на платформе, то я вам рекомендую зайти на сайт geekbrains.ru. Единственная реклама, которая... Так, это мы видели. Ну ладно, давайте заново чуть посмотрим. Мало ли, кто-то не видел. Не знаю, что это за звук. Что за хуйня? Тоже не знаю. Так, ну это понятно, это... Подожди, это вторая часть, да? Мы первую смотрели. Это вообще непонятная заставка. А другая была. Смотрели же. Мы первую часть, это вторая. Мы смотрели первую! Алло! Я вот такого не помню, блядь. Макинтош звуки, не было этого. А они умерли, вот эти вот товарищи из городка, или нет? Городок. Один? И восстали машины из пепла ядерного огня. И пошла война на уничтожение человечества, и шла на десятилетия. Но это он сейчас про какую ситуацию? последнее сражение состоится не в будущем. Эта озвучка очень подходит под наше время. Ебать, я помню этого долбоеба Альфа. Пиздец. Мы с одноклассником ржали с этого долбоеба, реально. Чисто, ну смотрите, ну чисто кусок дерьма, просто вот. Как можно было такое чудовище придумать? И у нас есть супер жвачка Бумер. Бумер. Бума в мер. А я помню, кстати, жевал это говно. Не, ну это не считается. У Симпсонов до сих пор это заставка, по-моему. Секретные материалы. Бля. Вот у них реально прям такая секретная заставка. Тю-тю-тю-тю. Ladies and gentlemen, rock and roll. Это вы на моем стриме. Бля. Ну что, попрыгаем потихонечку? Бля, можешь в Кузю поиграть? Здорово! А в школе знают, что у тебя такая хорошая память? Эй, дружище, так мы быстро проиграем. Ой, блядь. Вот они, кстати говоря, настоящие политики. Кто шарит за политику. Ну там типа чисто политический мультик был, я помню. Что это за хуйня? Нет, это я не помню. Ты захотел построить завод. Один ты не построишь. А если мы все сложимся, то мы построим его, который будет давать нам прибыль, кормить нас. Я не халявщик. Сами вы... Это МММ. Хуета. Я партнер. Верно, Лёня. Мы партнеры. АО МММ. Ага, блядь. Это страна Эвергрин.
Вечно зеленый лес. Жизнь здесь течет спокойно и размеренно. Но как только появляется енот Берт... Что это, блядь, такое вообще? Что это за мультик? У него есть друзья, на которых можно положиться. Blow it out your ass. Come get some. Cool. Time to kick some ass. Damn, you're ugly. Да. Бля. Damn, I'm good. I'm good. Damn, that was annoying. Damn, you're ugly. Die, you son of a bitch. Че, блядь? О, боже. Бля, сука, нихуя. Иван Демидов. О, блядь. А новостей на сегодня больше нет. Скорее! Тиграном! Сегодня ты по плану увидишь наш пристранный и безумный сериал. Ура, вы в России! Смешные и чудные. Для смеха терапии то, что доктор прописал. Не, мультик не видел, но в игру играл. Это что за хуйня? Что это, блядь, вообще за заставки такие? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, вот тут... Ой, осуждаю, бля, осуждаю. Здесь лучше скипануть, как говорится, вообще конкретно. Меня старинный друг. Ой, друг, точнее, кто он там? Это я помню. Это я смотрел, вот этого Винни-Пуха. Не, еще наш есть, отечественный Винни-Пух. И... Подожди, Винни-Пух. Блять, как... Там еще ослик был. Да, собственно говоря, он и здесь есть. Охуенная заставка. Я сама, блядь. Спиртграм заберу с собой домой, потому что маленькая упаковка. 6 бельгийских ликеров. Опять что ли пирамида какая-то? Самые сладкие ликеры. И вот Наполеон, шампанское. И не звоните нам! Только сумасшедший может все это продавать, потому что очень смешные цены. Ты еще Санта-Барбару сюда засунь. Бля, может каламбур посмотреть? Премьер видеофильм. Бля, у меня заставка почему-то раздражала в детстве. Да если честно, она и сейчас меня раздражает, ничего не изменилось. Это я хорош. Ой, блядь, осуждаю. Ой, блядь, осуждаю. Ой, осуждаю. Ой, блядь, осуждаю. Ну, видимо, именно так видел Путин вторжение в Украину, блядь. Именно это он, наверное, ожидал. Увидеть там, в Украине. Осуждаю, блядь. Warner Home Video. Ну, кстати, прикольная игра. Подожди. Андрюха, у нас труп. Возможно, криминал. По коням. Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье. А решил ко мне лезть, ты засранец вонючий, мать твою. Так, значит, города. А видосы забыл добавить. Ну ладно, бывает. Я не знаю почему.